Саме з таким зарядом емоцій та піднесеним настроєм у Славянську 28 червня на центральній площі городяни святкували День Конституції та День молоді. Низка заходів була вельми насиченою, а почалася розважальна програма о 16-й годині в будівлі Славянської міської ради. Ряд праздничних міроприятій, посвящених двом знаменательним праздникам нашої країни, це Дню Конституції України і Дню молодежі. В рамках празнування. данных, данных праздников. У нас в городе пройдет сегодня, это уже выставка картин художников, карикатуристов и фоторабот. В большом зале у нас из полкома идет презентация короткометражного аматорского видео Ассоциации КВН Украины. И непосредственно на Центральной площади пройдут выступления творческих коллективов нашего города, выступления непосредственно команд КВН Ассоциации, команд Ассоциации КВН Украины. Мы сюда приехали в рамках проекта КВН против ненависти. Это проект Ассоциации КВН Украины, который проводится совместно с Министерством молодежи и спорта э, с, при поддержке очень многих серьезных партнеров. Э, это проект, который включает в себя выступления команд КВН, э, фотовыставку, выставку карикатур известного мастера карикатуры Василия Вознюка, э, разные еще тренинги. Э, Показ видео, то есть такая комплексная программа, которая охватила пять городов Донбасса. И вот сегодня мы его заканчиваем здесь, в Славянске. Этот тур состоит из нескольких частей. Здесь мы проводили тренинги по правам человека. Мы организуем выступления команд КВН и выставки, выставки карикатуры и фото позитивного настроения. Что касается концерта, то в этом туре участвуют более 10 команд, которые в разных городах немножко меняются. Хендлайнером будет выступать команда девчонки из Житомира. Вот. И это те ребята, которые сами изъявили желание сюда ехать. Такого масштаба свято удалось створить завдяки стараниям керівництва міста та начальников різних відділів виконкому за вагомою підтримки в Громадской спилки Донбасс. У нас необычная программа. Мы впервые День молодежи, ну на моей, во всяком случае, памяти, празднуем вот в таком масштабе в первую очередь я благодарна э, общественной организации Донбасс, которая помогла нам и со сценой, и со светом, и со звуком. И у нас э, приезжает, приехала уже, располагается, располагаются команды КВН Высшей Лиги Украины. Поэтому сегодня будет очень необычная программа. Э, выступают наши, конечно, творческие коллективы. И уже по традиции, как это пять лет в нашем городе проходит, это Славянская фабрика звезд. Но в этом году она Донбасская фабрика звезд. Это наши ребята, наши славянцы, которые соревнуются в мастерстве вокала, танца, актерского мастерства. И вот сегодня на День молодежи первый тур. Хотелось бы в этот праздник поздравить жителей города Славянска с, этим, с этими праздниками. Молодежь ⁇ это наше будущее, и развитие страны, и становление нашей страны зависит исключительно от молодежи. Поза планом святкової афіші о 18 годині увагу гостей свята привернули учасники традиційного нагільного віча. Активісти закликали зі сцени жителів міста відійти від святкової ейфорії та згадати про високі тарифи на житлово-комунальні послуги і інші міські проблеми. Ми хотіли організувати тут людей, щоб вимагати від влади справедливих цін на комунальні послуги і звичайно, справедливих зарплат. І якщо хтось. Готові приєднатися і захищати свої права. У нас є підписні листи, ми готові їх дати. І я отут буду стояти з боку під гуртом Слав'янського прапором і готовий дати підписні листи. І кому цікаво захистити себе, хто думає про своє майбутнє, може підійти і підписатися, і взяти підписний лист і зібрати їх по сусіддям. Смис підписного листа такий: це відміна рішення про збільшення комунальних тарифів, раз. Друге проведення широкого публічного обговорення з питань ціноутворення І третє це звичайно створення спеціальних робочих груп, куди вийдуть і представники громадськості, щоб ця вся інформація була максимально публічною. Поэтому народная вещь призывает граждан включиться в борьбу по защите своих прав против беспредела и нищеты. Отмечать Конституцию защитой своих прав. Значит, сейчас у меня есть бланки. Добровольцы, общественники, подходите и будем дальше сотрудничать. Урочистості тривали. В рамках заходу грамотами та подяками Славянської міської ради були нагороджені найкращі керівники творчих колективів міста. Противники в сфере культуры и противники в иконкома. Наслаждаться концертной программой всем гостям свята не заважали даже короткочасственные опыты. О, классно вообще все. Мне было очень весело, мне все запомнилось, было очень смешно. Все интересно, все хорошо, понравилось все. Все очень понравилось, все очень смешно, посмеялись от души. Мне нравится, что именно для славянцев организовали такой концерт, такой вот, нам понравилась команда Харьковская, мы в восторге. Нам приятно это, нужно это. Нам даже ситуация сложная, сами понимаете, в стране. Ну у нас славянск, в том числе нужно для души что-то, мы с удовольствием. Ну, поздравить мы не готовы как бы кого-то, да? А, а вот так от лица всему славянскому желаю мирного неба, чтобы не было войны и Украине нашей чтобы все было хорошо, чтобы было безоблачно, мирно, спокойно и радостно. И все, чтобы были живы здоровы. Все замечательно. Мы немножко припоздали, но из того, что мы видели, Харьков, конечно, нас поразил. Да. Харьковчане молодцы. Получаю удовольствие. По крайней мере, мы шли сюда, еще сомневались, понравится, не понравится. Но думаю, что мы тут задержимся, потому что действительно весело, настроение поднимается. Для артистов КВК в свою очередь также было приятно выступать у Славянску. Перед Концерт концертної програми гумористи встигли прогулятися площею міста. Звичайний міст, в принципі, як і всі міста в Україні. Приємна публіка, Люди все такі веселі, Видно, що у людей є якась то що все хорошо. Люди продовжують життя, не розстраиваются. Всі хочуть миру, спокійності. Приятно виступати перед такими людьми. дуже интересно, підтримують так. Большое спасибо за це. Ми самі з города Маріуполя, достатньо близько знаємо, не по насышки знаємо, що такое. В проведении антитеррористической операции. И мы, в принципе, сюда ехали для того, чтобы как сказать, ну, понять, наверное, настроение людям, да, сказать о том, что мы все-таки все вместе, все, все рядышком друг с дружкой, да, у нас сегодня выступают команды из 14 областей Украины. И вы знаете, мы все друг друга поддерживаем. И пока не ехали сюда, вот наш ведущий всегда говорит эти слова, и мы полностью готовы под это подписаться. Ни один человек не сказал о том, что что а, вот пока мы сюда ехали, да, что а, Запад и Восток это разные совершенно страны, да, разные совершенно части какой-то страны. Мы все вместе, мы все рядышком, и мы хотим это сегодня своим выступлением сказать. Мы все очень рады, что так много людей пришло, это так замечательно. Мы как молодежь мы хотели бы, чтобы все в нашей стране было хорошо и с мыслями, собственно, с теми же, мы сюда и приехали, а, потому что хочется, чтобы люди улыбались немножечко радости, чуть-чуть тепла в это все дело. Поэтому мы с удовольствием приехали, посетили пять городов. Ваш город был заключительный. И спасибо огромное за прием, было очень круто. На свадьбе у Тамады что-то пошло не так. Так, ну что, конкурсы, давай отжимания. Теща, отжимания. Ниже опускаемся, только еще ниже тянем грудные мышцы, теперь приседания. Стальм віддихнула, присідаємо. Так. Ніже, вище, ніже више. І що, і успокойтесь, там успокоїста, навернувся, гості, Отдихаю, випиваємо, все хорошо. Колоритним завершенням святкового вечора став старт донбаської фабрики зірок. Та на цьому свято не закінчувалось. Після яскравих вокальних виступів конкурсантів на молодь міста чекала запальна дискотека.